Добрый день! Гольф-сад, гольф-джардин приветствует вас. Это гольф-поле, зимнее гольф-поле гольф-сада. Ice River Driving Range Мазолово. Сегодня тренировка питчинга. Клюшечка Айрон. Лунка где-то 90-100 метров. Мячики немного подкрасил, но они немножечко с каждым ударом краска слезает. Сейчас разомнемся и начнем. Не волнуйтесь. Ну что, отлично. Главное, мяч не потерять в снегу. На 9 часов. Топ. Крайне неудачный. Второй топ. Ну вот, хоть два приличных удара. Два топа, два питча. Все, тренировка закончена. До свидания.